Пап, за что хороший мастер не возьмет дополнительную плату? Сыночек, ну конечно же, хороший мастер не возьмет плату за выезд на замер, за сам замер, за консультацию, ну и, соответственно, за составление сметы. То есть вы это все делаете бесплатно? Сыночек, ну конечно, также мы не берем деньги, если требуется дополнительно запенить какое-то отверстие. Понимаешь, мы же не каждую копеечку считаем, мы только за человеческие отношения с нашими клиентами.